Я представляю департамент по аварийной готовности нашей эксплуатирующей организации государственной компании Энергоатом. Вот. И постараюсь коротко в отведенное время ознакомить с основными вопросами, которым занимается наша система. Ну, прежде всего, я хочу напомнить, что Украина входит в первую десятку государств. Сбилось все в первую десятку государств с развитой ядерной энергетикой и на четырех атомных станциях эксплуатируется 15 энергоблоков. Причем два энергоблока ВВР-440 на Ровенской станции, а остальные 13 блоков ВВР-1000. Причем на Запорожской атомной станции таких блоков 6, и по суммарной мощности она является крупнейшей в Европе. Государственное предприятие «Энергоатом» было создано в 1996 году. Компания является оператором всех действующих атомных станций, суммарная мощность которых составляет 13,8 гигаватт. Компания в настоящее время обеспечивает более 50% потребностей всех, всей электроэнергии Украины. Компания «Энергоатом» берет на себя всю полноту ответственности за безопасность атомных электростанций на всех этапах их жизненного цикла и устанавливает безусловный приоритет обеспечения безопасности над другими целями. Компания «Энергоатом» берет активную работу по поддержанию, по предупреждению аварий Подобных той, которую мы, которая произошла в Японии, о которой говорил сегодня Марк, при участии международных экспертов на всех атомных станциях Украины проведены оперативные проверки состояния безопасности и аварийной готовности, так называемые стресс-тесты, которые еще раз подтвердили надежность работы атомных станций. Для преодоления последствий возможных радиационных аварий в компании создана система аварийной готовности и реагирования, которая интегрирована в государственную систему гражданской защиты. Место системы аварийного реагирования в компании в единой структуре гражданской защиты определено следующим образом. На данном слайде показаны центральные органы исполнительной власти, местные органы исполнительной власти. И вот в состав э, центральных органов исполнительной власти, функциональных подсистем гражданской защиты, входит подсистема э, э, Министерства энергетики и угольной промышленности Украины, которая называется «Безопасность электроэнергетического и ядерного промышленного комплекса, включающая в себя…» региональные и местные структурные подразделения подчиненных предприятий, учреждений и организаций соответствующими силами и средствами. Система аварийного реагирования энергоатом является структурным подразделением функциональной подсистемы Министерства Как уже говорилось, согласованное оперативное реагирование органов управления сил и средств функциональных и территориальных подсистем единой системы гражданской защиты в случае угрозы или возникновения радиационной аварии на атомной станции обеспечивает план реагирования на радиационные аварии. Согласно этому плану, при объявлении на атомной станции коммунальной аварии немедленно вводится в действие аварийный план станции, планы реагирования городов и районов, территории которых относятся к зоне наблюдения объекта, план реагирования соответствующих функциональных подсистем и этот план. План вводит в действие таким путем. Осуществляется оповещение государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в порядке предусмотренным планом реагирования на чрезвычайные ситуации государственного уровня. Этот план был в свое время утвержден постановлением Кабинета министров и в настоящее время является актуальным. Руководством Государственной службы по чрезвычайным ситуациям принимается решение о развертывании кризисного центра Государственной службы и формировании межведомственного оперативного штаба. Межведомственный оперативный штаб начинает свою работу в кризисном центре государственной службы по чрезвычайным ситуациям, активизирует, анализирует ситуацию и определяет действия по дальнейшему аварийному реагированию на государственном уровне. При образовании кабинетом министра Украины специальной правительственной комиссии по ликвидации чрезвычайной ситуации для общей координации действий центральных и местных органов исполнительной власти межведомственный оперативный штаб выполняет функции его рабочего органа. При коммунальной аварии на атомной станции, кроме кризисного центра государственной службы, в обязательном порядке активизируется кризисный центр Государственной службы, кризисные центры компании «Энергоатом», информационно-кризисный центр «Госатом регулирования» и соответствующие кризисные структуры Минэнергоугля. Функциональные подсистемы центральных органов исполнительной власти, привлекаемых к реагированию в случае возникновения радиационной аварии государственного уровня, созданы в Украине согласно постановлению Кабинета министров номер 11 от 9 января 2014 года. Если это необходимо, комиссия компании «Энергоатом» по чрезвычайным ситуациям отправляет и направляет во внешние организации запросы о представлении помощи аварийной атомной станции. Организационная структура системы аварийного реагирования имеет два взаимосвязанных уровня. Это уровень атомной станции и уровень государственной компании «Энергоатом». В «Энерго -А состав первого уровня комиссии входит в компании «Энергоатом» входит комиссия по чрезвычайным ситуациям. Структурное подразделение компании это по вопросам аварийной готовности реагирования, диспетчерское подразделение, аварийная группа обособленного подразделения, аварийно-технический центр и аварийная группа под... обособленного подразделения атом ремонт сервис. Уровень атомной станции э, представляет собой руководитель аварийными работами на площадке, штаб руководителя, также структурные подразделения и аварийные группы и Комиссия по чрезвычайным ситуациям энергоатома состоит из штаба руководителя комиссии, в который входят основные руководители основных подразделений компании, группа анализа подготовки принятия решений, которая состоит из основных специалистов которые вырабатывают решения, группа информационного обеспечения, которая осуществляет обеспечение и свя связь со средствами массовой информации с министерствами, ведомствами и общественностью, а также группа обеспечения действия комиссии по чрезвычайным ситуациям, которая несет ответственность за жизнедеятельность и жизнестойкость кризисного центра. Основными задачами комиссии по чрезвычайным ситуациям компании «Энергатом» является мобилизация ресурсов эксплуатующей организации с целью оказания помощи аварийной атомной станции, в том числе силами других станций, координация действий обособленных подразделений, участвующих в аварийном реагировании по помощи атомной станции. Организация помощи э, аварийной станции со стороны Минэнергоугля и других центральных органов и исполнительной власти, а также взаимодействие со всеми контролирующими и участвующими в аварийном реагировании центральными органами исполнительной власти. Задачи штаба руководителя аварийными работами на промплощадке следующие. Это подготовка проектов решений, распоряжений, запросов о по помощи и приказу. Оценка масштабов аварии путем ее протекания и последствий. Организация сбор и доставка аварийных групп и бригад. Руководство действиями персонала. Организация защиты персонала. Формирование рекомендаций для защиты населения. Материально-техническое обеспечение аварийного реагирования, организация охраны атомной станции, зон радиоактивного заражения, а также взаимодействие с комиссиями по чрезвычайным ситуациям всех уровней системы аварийного реагирования. Подготовка информационных сообщений запросов об оказании помощи. Как я говорил ранее, в составе аварийного реагирования входят два обособленных... Предприятия, которые созданы в компании Энергоатом. Одно из предприятий это аварийно-технический центр. Кстати, завтра будет организована экскурсия для показа практической деятельности этого предприятия. Это специализированное предприятие в составе компании, предназначенное для ликвидации последствий аварий на объектах атомной энергетики путем оказания помощи станции, выдвижением аварийного отряда в зону аварии, ликвидация последствий аварии на транспорте во время перевозки радиоактивных материалов, а также это предприятие может быть задействовано на других объектах атомной энергетики, не входящих в компанию «Энергоатом». Аварийная группа предполагает создание 10 бригад общей численностью 260 человек, и 55 единиц специальной техники для ликвидации аварии. Еще одно такое предприятие создано – Атом Ремонт Сервис, которое базируется в городе Славутниче и предназначено для обеспечения монтажа, ремонта, модернизации оборудования. И оно же участвует в ликвидации аварии путем подачи высококвалифицированных специалистов, зону аварии для замены аварийных групп и бригад, получивших повышенные уровни, повышенные дозы облучения. Непосредственная задачи, которые выполняются в зоне аварийного реагирования, выполняют аварийные группы и бригады. Это штатные подразделения, которые создаются из числа наиболее подготовленных, высококвалифицированных специалистов, которые проходят соответствующую подготовку и непосредственно участвуют в ликвидации аварии. Как уже говорилось, большое внимание в ходе ликвидации аварии относятся к мероприятиям по защите населения окружающей среды. Основные функции системы аварийного реагирования по этому вопросу ⁇ это следующее. Усиленный мониторинг традиционных показателей в зоне наблюдения, прогноз до облучения населения, поддержка принятия решений о вмешательстве, информирование центральных и местных органов исполнительной власти органов местного самоуправления о результатах мониторинга в зоне наблюдения прогноза гособлучения. Представление рекомендаций центральным местным органам исполнительной власти и органам местного самоуправления о применении срочных и неотложных контрмер по защите населения. Как говорил предыдущий докладчик Марк Железняк, значит, в настоящее время в компании внедряется европейский продукт для улучшения существующей системы аварийной готовности в частности радиационного моделирования традиционного заражения. Это программа Родос, который создан у нас в компании благодаря поддержке Европейской комиссии. В настоящее время этот проект уже внедрен госатом регулирования и на двух атомных станциях. В этом году завершается его создание еще на двух станциях и компании «Энергоатом». Кроме того, он будет установлен, сервер, основной сервер будет установлен государственной службе по чрезвычайным ситуациям, в частности, в украинском гидромедцентре, который будет являться и является, согласно кодекса гражданской защиты, основным Центров по обеспечению принятия решений на государственном вот. уровне. Кроме системы РОДОС у нас в настоящее время работает в компании э, такая система, как КАДОР, это комплекс оценки дозиметрической обстановки, которая охватывает э, площадь заражения в санитарно-защитной зоне, то есть в 30 километровой зоне. А система РОДОС позволит принимать решения за пределами этой зоны. Несколько слов о защите персонала. Ну, на атомных станциях полностью 100% работающего персонала имеет фонд защитных сооружений для укрытия в случае радиационной аварии. Но основным методом защиты продолжает оставаться эвакуация персонала. То есть персонал не занятый в аварийных работах подлежит э, выйти из зоны радиоактивного заражения. В частности, мероприятия у нас планированы э, в радиусе 30 километров для атомных станций с суммарной мощностью до 4 гигаватт и более 4 гигаватт, то есть для запорожской станции этот радиус предусматривает 50 километровую зону. Эвакуация производится в два этапа. Первый этап — оповещение, и сбор персонала атомной станции на круглой площадке и эвакуация его транспортом атомной станции в пристанционный город. Второй этап — эвакуация уже персонала и членов семей из пристанционного города в безопасный район, если таковой будет подвержен радиоактивному загрязнению. Компактное расселение персонала предусмотрено в непосредственной близости от зоны заражения с целью обеспечения посменной работы и выполнения аварийно-восстановительных работ. Ну, на данном слайде показан общий алгоритм действий в случае, в случае аварии, это вот выявление признаков аварии, по которым... Диспетчером атомной станции классиф... классифицируется авария, производится оповещение согласно существующей схеме. Дальше проводятся экстренные и неотложные контур меры по защите персонала. Вот действие аварийных планов, спора варийных групп и так далее, указано на слайде. Понимая, что мы ограничены во времени, я вижу, модератор уже мне показывает, значит, я хочу завершить свое выступление следующим. Значит, я видел очень много вопросов у общественности, представленной нашем круглом столе, вызывает вопрос, а готовы ли наши атомные станции в случае чрезвычайной ситуации защитить население, прилегающее, попадающее в зону радиоактивного заражения. Значит, я должен вам наложить следующее. Наша компания, наши атомные станции ну, пожалуй, ежегодно проходят проверку на готовность, которую осуществляют международные организации, такие как МГТ, ВАО. Вот в частности, в этом году значит, наша компания будет проверяться миссией ВАО, которая в том числе даст оценку и аварийной готовности, которая у нас существует. Последняя проверка вот была у нас, когда произошло, будем говорить, напряжение политической ситуации в стране. Вот 3 числа апреля месяца 2014 года на всех атомных станциях были проверены и уточнены планы гражданской защиты, проведено функционирование, проверено функционирование специальных локальных систем оповещения, проведено состояние готовности защитных сооружений организован, проводится, как я уже сказал, постоянный радиационный мониторинг. Работники и персонал обеспечены средствами индивидуальной защиты. Ну и так далее, и тому подобное. Значит, я думаю, что если у кого-то есть вопросы, пожалуйста, задайте, я постараюсь на них ответить. Спасибо за внимание. Спасибо большое. Очень коротко, Сергей, мы должны, у нас еще два есть выступающих. Такий федерінчик. Перше питання маленьке. Якщо аварія трапиться завтра, яким буде прізвище людини, яка буде відповідальна за її ліквідацію? Друге. Позитивні думки я про тренажер на Хмельницькій АЕС, але чи проводилася гра з введенням абсолютно непередбачених штатних ситуацій і як показала себе її учасники? Дякую. Пане Олежа? спасибо за вопрос. Значит, ну, первое. Ответственный за ликвидацию аварии, значит, в соответствии с нашими руководящими документами, является руководитель аварийными работами, то есть директор атомной станции. В его действия не имеет права вмешиваться никто, вот. Компания Энергатом, комиссия компании Энергатом имеет право только оказывать помощь и поддержку руководителю аварийными работами. Единственный случай, по которому может быть отстранен руководитель аварийными работами, если он осуществляет неадекватные какие-либо действия. А так вся ответственность за принятие решения и за ликвидацию аварии возлагается на директора атомной станции. Это первый вопрос. Второй в отношении тренажера на Ахменицкой атомной станции. Я считаю это большое достижение, что нам удалось, будем говорить еще несколько лет тому назад, запустить такой тренажер на Ахменицкой атомной станции, который позволил в реальное время моделировать различные чрезвычайные ситуации, которые реально, вы понимаете, не происходили у нас, и дай бог, я постучу по дереву, что не будут происходить. Но в ходе тренировок... Как говорится, мы с помощью этого тренажера можем задавать любую самую немыслимую ситуацию и э, отрабатывать ее и ликвидировать таким образом, чтобы получить уроки от этой ситуации и видеть, над чем нам нужно еще работать. Спасибо. Дуже дякую. На жаль, немає можливості зараз задати стільки запитань. Якщо ми ще зможемо, якщо виступаючі, які будуть робити повідомлення, як я прошу вкладуться всім хвилин, тоді ми ще зможемо задати всім запитання. Я перепрошую. У нас була дуже розлога ця сесія попередня, так би мовити, панельна. Будь ласка, зможете спитати або в кулуарах, або я все ще сподіваюся, в нас буде 5 хвилин. А зараз я дуже дякую пану Крикливцю. Сподіваюся, що він ще буде з нами на перерві на каву, і ви зможете спитати в нього, що ви хотіли, якщо не вдасться на сесії. Наразі я хочу запросити пана Володимира Захарова повідомлення. До семи хвилин, будь ласка, я прошу.